Продолжаем читать митрополита Каллиста Уэра «Великий пост и общество потребления». Ступая нежно по земле. Чувство общности, пробуждаемое постом, не ограничивается отношением к Богу и к ближним. Оно гораздо шире. Великий пост – это также время восстановления наших отношений с природным окружением. Прежде всего с собственным физическим телом, а затем и с миром природы, с животными и растениями, с землей, воздухом, огнем и водой, со всем, с чем мы вступаем в контакт через наше тело. Великий пост восстанавливает наше членство не только в человеческом сообществе, но и в космическом общении. «Кто не любит деревья, тот не любит Христа», говорил отец Амфилохий, старец с острова Патмос. «Каждая живая вещь свята», утверждал великий пророк XVIII века, английский писатель Уильям Блейк. Комментируя эти слова, можно добавить, что любая созданная Богом вещь в некотором смысле живая. Великий пост очищает двери нашего восприятия, так что мы заново открываем для себя эту внутренне присущую всему святость. Великий пост учит нас, говоря словами американских индейцев, нежно ступать по земле. Перед лицом экологического кризиса, обостряющегося в ужасающей степени, мы можем вновь через соблюдение поста обрести таинственное видение Вселенной. Каким же образом? Слишком легко перетолковать Великий пост в духе манихейства. Люди часто думают, раз они призывают к посту, то удовольствие от пищи – это нечто постыдное. Подобно этому и у многих семейных пар, поскольку постом они должны воздерживаться от брачных отношений, есть искушение подумать, что сексуальность – это нечто нечистое. Такие выводы ошибочны и глубоко вредны. «И увидел Бог все, что Он создал, и вот хорошо весьма». Бытие 1:31. Наши тела созданы Богом и, значит, по существу своему хороши. Пища и питье, как и сексуальность, есть дар Божий. Все материальные вещи могут быть таинством Его присутствия, средствами общения с Ним. Почему же тогда мы должны воздерживаться и поститься? Дело в том, что хотя мир, как творение Божье, хорош весьма, это в то же время мир падший. Говоря точнее, наше отношение к Божьему творению искажено грехом, как первородным грехом, который мы унаследовали, так и теми грехами, которые совершили сами. Пост и воздержание исправляют наши взаимоотношения с материальным миром, очищая нас от последствий нашей греховности и восстанавливая первоначальное видение сотворенного мира. С этой точки зрения аскеза не отрицание, а утверждение внутренней святости всего материального. Прежде всего, пост научает нас правильно относиться к нашему телу со всеми его инстинктами и нуждами. Посредством поста мы учим наше тело участвовать в духовной жизни так, что, по словам святого Максима Исповедника, оно становится посланцем души. Наша цель не подавление тела, но его преображение. Правильно понятая аскетика есть борьба не против, а за тело. Аскетическим самоограничением мы утверждаем материальность наших тел, но в то же самое время стремимся эту материальность одухотворить. Аскеза вовсе не отвергает естественное удовольствие от еды или более глубоком уровне сексуальное наслаждение в браке. Пост и воздержание помогают нам освободиться от жадности и похоти, дабы и первое, и второе стали не средствами личного удовлетворения, но выражением межличностного общения. Восстанавливая Великим постом правильное отношение к нашим телам, мы тем самым восстанавливаем правильное отношение ко всему творению в целом. Нам становится легче оценивать каждую вещь саму по себе, а не только в ее утилитарной ценности. И в то же время нам становится легче видеть Божье присутствие в сердце каждой вещи. Как сказано, христианин — это тот, кто везде, куда бы ни посмотрел, видит Христа и радуется Ему. «Сдвинь камень, и ты найдешь меня. Распили бревно, и я там».
Вот истинная цель поста. Он делает творение личностным и прозрачным, так что мы вновь обретаем чувство удивления перед священностью земли. Он помогает нам видеть все вещи в Боге и Бога в каждой вещи. Таким образом, через пост и добровольное самоограничение мы духовно приближаемся к Пресвятой Деве Марии в момент Благовещения и утверждаем нашу свободу и личность в Боге. До тех пор, пока в нас господствует жадность и похоть, в своем отношении с материальным миром мы остаемся глубоко несвободны и безличностны. Но как только мы перестаем рассматривать вещи как объекты и начинаем относиться к ним как к средствам общения, когда мы перестаем судорожно хвататься за них и свободно отдаем их Богу в благодарении, мы снова становимся свободными и личностными. Одновременно с этим мы совершаем важнейший переход, который так часто подчеркивается экологами, от жизни, основанной на том, чего я хочу, к жизни, основанной на том, что мне необходимо. Таковы некоторые из воздушных змеев, которые мы призваны запускать в небо. Великая Четыредесятница утверждает мировоззрение, полностью противоположное стандартам нашего потребительского общества. Каждый год, когда вновь и вновь наступает Великий пост, мы можем превратить его в период внутреннего весеннего обновления. Это возможность обновления в духе жертвенности, самоотречения, обновления нашего научения, наших крещальных обетов и миссионерского свидетельства, возможность разделения нашей жизни с ближними и обновления правильных отношений с космосом. Великий пост далек от мира отрицания. Он в огромной степени мироутверждающий. Да, этот мир падший. Он полон уродства, скверны, вызванных человеческой греховностью и эгоизмом. Но в то же самое время наш мир — это мир Божий. Мир полный красоты и удивления, повсюду отмеченный печатью Творца, и все это мы можем заново открыть для себя через подлинное соблюдение Великого Поста.